Как да, да, при не всех, извините, я Фамилия имя ученика я, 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 я не могу уйти. Я не могу его оставить. У него сегодня замена сейчас на первом уроке. На первом уроке, да. действительно у него а замена, замена музыки. Возможности у нас указывают. Давайте не будем демонстрировать, пожалуйста. Вы не ответили ни на него вопрос. Поэтому свои, узнаете, не пожалуйста, данные. Нагадаємо, у Харкові виник скандал у школі номер 67. Група батьків поскаржилися до районного відділу освіти на роботу керівництва школи. Після цього до навчального закладу приїхали перевіряючі, і директора змусили написати заяву про звільнення. Головними причинами зміни адміністрації школи стали заміни на уроках некваліфікованими вчителями та регулярні прогули дітей. Зараз посаду директора займає Юлія Власенко, яка мала за два тижні канікул поновити склад вчителів. Але, за словами деяких батьків, ситуація з приходом нового керівника не змінилася. Вони вважають, що у цих проблемах винна колишня директорка Олена Лисичкіна. Інша група батьків підтримує екс-директора та вже зібрали 192 підписи для того, щоб повернути попередню адміністрацію школи. На данный момент Елена Александровна, да, она не согласна, она недовольна тем, что произошло. Мы это тоже можем понять. Но что происходит сейчас? Сейчас она активно препятствует работе нового человека в школе, пусть даже исполняющей обязанности. Но она на данный момент она не может работать, потому что ее отвлекают. Ее отвлекали во время каникул. Она не могла заниматься прямыми обязанностями. Елена Александровна приходила с полицией, обвиняла ее в кражах, еще в чем-то. То есть это такой себе рода перформанс. Позвала группу поддержки, срывается учебный процесс. Мы не против Елены Александровны, но если человек за три года не справился, она хочет, чтобы человек справился за две недели? Мы писали в соответствующие инстанции, в соответствующие органы, в органы образования, в частности. У нас были жалобы на то, что дети не получают качественных знаний в нашей школе. Ну, а качество знаний определяется, ну, собственно говоря, тем, как они сдают экзамены, как они сдают то же самое ЗНО, потому что это очень качественный критерий. Нам стыдно, нам стыдно сказать, где мы учимся. Это неправильно, так не должно быть. Вот я сейчас тоже привела ребенка сегодня в школу, и душа болит у меня за моих учеников. Слышите, урок идет. Дети болтают раз. Потом мой собственный ребенок у него по расписанию, которое нам дал классный руководитель в пятницу, была география. А сегодня мы приходим замена и замена учителя физкультуры. То есть у них физкультура вместо географии, хотя мы готовились к географии. То, что я сейчас увидела, пришло два ребенка, которые обучаются по инклюзивной программе обучения, и они без ассистента. То есть основной причиной жалобщицы Диких Нины Георгиевны, которая писала постоянные жалобы, именно была претензия, что в школе проводятся неквалифицированные замены. То есть когда я работала, это была претензия, то сегодня это уже нормально. Сегодня такие же неквалифицированные замены продолжают, имеют место быть. Вы просто нас тут перед этим убеждены. Дали, что за две недели вы наладили учебный процесс, взяли преподавателей, учителей, которые, взяли, будут, вот, взяли. но почему там их Нет, не Некоторые видите, я еще замены. Раз, я и еще. И опять у нас тоже же самое. Везде замены. Замены пока что идут двух предметов. Пока что сегодня на сегодня ничего не поменялось. Мы слышим только замены, Замены вот английского языка и, наверняка, будет третий урок тоже замена. То, о чем говорилось и жалобы были озвучены наших оппонентов. У Листичкина Елены Александровны тоже замены бывают, так как учителя бывают болеют. Все равно бывают такие э, дни, когда учителей нету. И есть какие-то замены. Нам обещали, что учебный процесс будет налажен. 14 числа мы этого не заметили. Що навчальний процес наложиха Хотим Поході, щоб були заміни соответствуючи, Навіть якщо це заміна, пусть кваліфікований кваліфіцірований не просто. так, як вони канібіщали та за словами Олени Лисичкиної у школі. Навчаються дві дитини з особливими потребами, які за законом України мають навчатися в класі з усіма, але обов'язковою умовою є те, щоб особливий учень мав асистента. Він має професійно допомагати дитині з особливими потребами з навчанням. Як повідомляє екс-директор, за час її Керівництво у школе, такие ассистенты были. Але, измены администрации, дети с особливостями залишились без профессийных помечников. Я сегодня общалась с этими родителями, они выслушали сторону, вот, которая была недовольна. Что вы сейчас теперь можете сказать, как вы прокомментируете сегодняшний день? То там их всего стояло 4 человека, то двое из них сказали: Мы задумались. А мы теперь подумаем, правильно ли мы делали, что выступали против вас? То есть Сейчас мы видим, что ситуация не только не изменилась, а стала еще хуже. Потому что это нонсенс. Когда ребенок ходит по инклюзивной программе обучения без ассистента. Это просто нарушение прав ребенка. Это преступление по отношению к ребенку. Здесь уровень образования повысился намного. Елена Александровна, я напротив снимаю дом. С утра до вечера в этой школе. Она, я не знаю, как еще нужно стараться. И все этот бисер перед ними, я не знаю. Все было сделано для всех детей. Дефектолов, дефектолог, логопед, они тоже должны найти какие-то пути. Все. Но вы это тоже не скоро придет. Я не знаю, как так сделали вообще. Все перечеркнули. все. Инклюзив. Мы поедем к Марине Порошенко. Она создавала эту инклюзию. Мы поедем, пусть она что-то нам поможет в этом вопросе. Я когда приводила раньше ребенка, я была спокойна, уверена, что с ним все будет в порядке. Понимаете? Потому что ребенок еще проблемный. На данный момент психолога вообще нет. Логопед вроде бы оформляется, а психолога нет.